Итак, всем здорово, с вами Типышовья. Ты взял штатив? Да, взял. Короче, мы едем на трехдневную рыбалку, выживание, вся херня, немножко там не лавры всякие. Вот сними наши апартаменты. Ну, это мы еще как бы только проехали, еще не все взяли. Вот лодка еще должна быть, по идее. Ну, сейчас мы ее прицепим. Вот. Сейчас чихну. Вот. Правду говорю. Вот. Значит, сейчас собираемся, едем в магаз. И начинается самый жесткий влог, наверное, на канале, потому что мы едем за 100 километров. 150 почти. Да, 2 ночи, то есть 3 дня полных. Я надеюсь, мы выживем, потому что там, может быть, даже не будет связи. Вот. Ну и все. Итак, мы сейчас идем в магаз. Мы уже проехали сотку где-то. Ты что, дебил? Че? Нет. 50 километров уже проехали, еще примерно 50. Все, в магазе закупились, короче. Да. Просто Слишком жарко. 10 килограмм всякого разного. Только вышли из магаза с мороженками, они уже растаяли все. А я свою еще даже не начинал есть. Ну, короче, вот тут целый пакет еды. Вот. Такие дела. Это грязь или нет? Тут, короче, газопылевое облако образовалось. Слишком пыльно. Слава Хаху! Почти приехали, нам осталось где-то 10 километров. Вот наш хавчик весь. Вот такой пакет огромный, гигантский. Плаки-плаки, бигмаки. Болевая буря все еще идет. Чел вообще в офиге. Салон вообще весь в пыли просто. А там видно вообще на камере? На камере не видно, что здесь в пыли вообще полно. Вот настолько вот тут пыльно. Зато теперь открывается вот такой вот вид. Обзор. Коридор. Коридор с туалетами. Комната. Толчок. Дальше. Вот наше поселение здесь образовалось. Так называемое. Вот тут мы живем, Поселение получается. Типышовья. Так. Вот. Дальше. Пошли туда. Сейчас, подожди, я еще. Так, дальше у нас еще раз, два, три, 4 комнаты. Мы здесь, кстати, ни разу не ночевали даже за все время. Такая вот комната. Здесь мы были один раз, лет 5 назад, может. И последняя комната. Очень, кстати, вид. Ну это комната, ну, последняя комната только на 2-м этаже, а еще комнаты 4 на 1-м этаже. Вот. Как в Дерибаске, кстати, у нас тоже комната дофига на 2-м этаже. Ну и первый этаж, там чисто кухня и тоже 2 комнаты на 4 Ну, кровати. в принципе, нормально. Вот тут сейчас пойдем купаться. Все, мы сейчас, короче, с лодкой разобрались, все убрали. Это туда сейчас пойдет прыгать на задний фон. Вот.
Мы сейчас пойдем на плоте купаться, в общем. И будет... Таймлапс, что? Телефон забыл из кармана, походу, выложить. Нет? Ты ебал? Говорю, телефон забыл из кармана выложить. Ладно, все, короче, наблюдайте дальше. Так, короче, Жорик уже плот отвязывает. Вот, я стою на плоту, как бы я телефон с собой взял. Вот, мы поплывем далеко на Каму. Вот там стоит еще одна камера, снимает. Погнали. Давай. В общем, все, мы отправляемся. Сейчас думаем. Ну, короче, не, на тебя не видно. Да, все, короче, он уплывает, я погнал. Так, мы уже нормально так от берега отъехали. Вот. Камера стоит, снимает нас. Надеюсь. Вот. Такая делюга. Вот ебать, мы уже вот тут вот. Уже, блядь, тяжело описать расстояние до берега. Просто пиздец. Вот такие дела. Рыбачим уже где-то минут 10. Поймали одну щуку. Небольших размеров. Буйная такая. Вот это полкило. Успел записать. Ну. Короче, ребята, все пошло не по плану. Пошел дождь, и мы уехали с рыбалки и поймали 2 щуки. А что вот, если бы мы на плоту вот под такое попали, что было бы? Да вы могли бы. Please allow me to introduce myself. I'm a man of wealth and taste. Время 10 часов вечера, мы расставили сети. Нас кусают комары, но сейчас мы уже поедем обратно. Да. А груза? Вот груз. Раз. И все, что ли? Ну и молоток. Молоток привяжи. Сырники. И сырники. Рыбацкая деятельность. Да. И вот это все укусы мои. Жесть! Где-то вообще мало чего. Восемь! На! Так у вас же реально прически одинаковые вообще. Пару слов о вылазке Я вообще в офиге. за рыбой. Я слишком сильно принял урона на ноги себе. Это, кстати, наша первая ночь в этом выживании. 5 ночей с Фредди. 5 ночей с комарами. Короче, все, будем купаться. Вот, ебать, при выходе пиздец ебал. У нас там, сука, разыграл.
Когда выходить отсюда? Пиздец, блядь. Ебать их туда. Да, долбоебы какие-то. Конченые. Сейчас, чтобы вы понимали, вообще все спят, блядь. А мы два дебила, этот вообще с фонариком идет, с моим, который светит, блядь, на 50 километров. Блядь, уже комар хуярят. Дай быстрее. Сука, я в говно просто. Комар, сука, ебаный рот ебал. Бля, весь говне, сука. Блядь, прыгай, заебал. Прыгай быстрее нахуй, ебан. Прыгай, блядь. А? Ебать, тут, сука, рыбы плавают, ебаные. Блядь, только что я сказал. Ага. Холодно? А? Я не вижу, блядь. Не холодно, но вода ладно. Блядь, ты еще сейчас дна поднимешь, нахуй. Мне еще холоднее будет. Ну давай, давай, вылазь. Так давай штатив. Ты че, ебал? Чего? Как, блядь? В смысле, так просто давай мне штатив и все. Ты не урони, сука, телефон только. Так он же у тебя закреплен? Ну да. Аккуратно. Не еще прыгай давай. Сука, аккуратно держи телефон, блядь. Прыгаешь. Давай, блядь. Так в смысле, почему? Блядь. А ты... Ты слышишь, воду? Бля, как так у тебя волосы не намокли, сухие, блядь? Баран ебаный. Баран ебаный. Сука, что ты не светишь, блядь, два очка, ебаный? Пошли, блядь. Сука, дай что-нибудь. Чё, блядь? Вон на день полотенце. Все, пошли домой. Бля, у тебя холодно что-то. Еще посмотрим, где я тут, блядь. Подскользнулся, сука. А, блядь. Сейчас ты FPS поставил? Да. Короче, рассказывай ситуацию. Нет, подожди, мне надо встать на фон, чтобы ты на солнце был. Хуй не видно. Да. А, вот. Короче, мы сейчас ебашим на рыбалочку, так называемую. Вот, надеемся поймать 50 щук, потому что еды вообще нихуя нет. У нас там суп какой-то с салом ебаным, крысиным, блядь, ядом. Вот, потому что, короче, если мы сейчас какую-нибудь щуку, нахуй, или окуня не поймаем, мы, блядь, нахуй умрем тут от голода. Вот У нас всё. ебать БПшек дохуя так-то. Ну, блядь, мне БПшки тебя заебали уже, на самом деле. Вот. А из еды только суп, короче, вот. Так что мы сейчас обязаны поймать что-нибудь. Вот, собственно, что у нас есть на лодке. Так, мой телефон, совок, мешок под рыбу. Здесь у нас в кармашке квас и вода. Вот тут еще печеньки. Такие дела. Главное, чтобы шторм не начался. Не, ну если начнется даже, то мы телефон уже сможем спасти. Ткани дофига, в принципе. Короче, уже рыбачим. Вот тут вот приплыли на вот этой хуйне на плоту. Закидываем спиннинги. Пиздец, блядь. Первые 10 минут поймали рыбу, а уже 2 часа рыбачим, ни одной нету. И, короче, вот одну хуйню вот такую поймали. Вот. Бля, не вижу нихуя. Вот таких вот размеров. А чё, Емеля, что ли? Я еду на печке, я чё, Емеля? Мы этим горком. Емеля, ты как сухарик. А я еду на печке по этим глубоким ямкам. Да как я что, Емеля? Как я доеду? Я что, Емеля? Емеля, как сухарик, что ли? Короче, ребята, мы все просто, мы сейчас сгорели жестко. Пиздец, жарко. Он вообще, ну, весь красный. У меня даже шорты красные. Он весь сгорел, короче. Вот. Мы нихуя не поймали.
Мы просто 3 часа, блядь, жаримся на солнце. Надо было после первой рыбы просто уезжать и все. Ладно. Следующее включение скоро. Я забыл раздеться. Это я. Ладно, Не. Вот опять. Итак, если коротко, то я, короче, сгорел очень сильно. Ваня не так сильно, но, в принципе, тоже уже красный. Но я прям вообще помидор голимый. Вот, я сейчас вышел, как вампир начал жариться от этого. От жиры, а? Чё? Ну вот, блядь. Тапки тут оставил. Вот. Кстати, я не помню, показывал яхту, нет, ну, короче, вот. В том году мы прыгали с нее в воду. Сейчас, короче, искупаемся и идем в Лавры, в небольшую экспедицию, так называемую. О, вообще жарко что-то жесть. Сейчас тоже надо. Да? О, ура. Блядь, ёбка. Ты же мог ее это, пока летел, снять и выбросить. А ну что, тонет, что ли? Наверное. Офигеть. О, офигеть, ушка. Сейчас тут вообще ништяк, это когда вылазишь. Типа резко освежился. Шею, ой, спину жестко щиплет. Я вообще просто красный, как мразь. Тебе не щиплет спину? А? Спину. Мне все щиплет. Вот я тебе говорю, щипать будет жестко. Все, идем в Лавру, в общем. Короче, все, мы уже начали свой путь. Мы одели одежду верхнюю, потому что слишком сгорели. Вот. И одели кроссовки еще. Вот. Прошли где-то метров, 100, 200. И, бля, ебать, там что-то вообще все заросло. Ты что, ножик еще свой взял? Да. Ебать, тут мы сейчас Запретили съемку. Охренеть, вообще жизнь какая-то. Вот сейчас был момент. После этого мы начали делать себе палки, чтобы, пройти можно было как-то. Сейчас мы идем вообще по какой-то заднице. Вообще сейчас какая-то жопа. Тут за 5 лет, мы тут не ходили 5 лет. На нашей тропинке, короче, сейчас частная собственность, запретная территория. Нас попросили даже не снимать. Вот нам, короче, сказали идти сейчас по прямой вверх. До шлагбаума повернуть на какую-то тропинку. На кладбище. На кладбище сейчас будем еще идти, блин. Вот, потом с кладбища будем идти к родникам. И там поснимаем кому-нибудь контента. Сейчас мы поднимаемся по какой-то вообще горе. Я хрен знаю, что это. Мы тут ни разу не были, если что. Вот. Короче, что-то вообще квест какой-то начинается жесткий. Я думаю, сейчас просто по прямой пойдем и все, типа, ничего сложного. Ну нам еще найти этот родник. Потому что мы вообще сейчас в противоположную сторону от него идем. Да. Что за херня, вообще не понимаю. Ой, еще. стой. Чё? Клена надо срывать. Бля, тут комаров вообще до хера. Прикол тут тоже типа это, блядь, ветки сделали, чтобы никто не ездил. Бля, тут, короче, уже так до хера комаров, что, бля, не уже. Все, еще какие-то, сука, пчелы ебаные летают. Тут, короче, вообще останавливаться нельзя. Бля, че, ебан, что ли? Блядь, я даже не сказал то, что сколько ты сказал, и или, блядь, километр Так, сделали вот такую палку нам. Точнее себе. Вот. Ну, на всякий случай, чтобы вдруг там опять какой-то проход будет загорожен. Или собаки вот так, чтобы поебало настучать. Только она, блядь, сломается после одного удара. Ладно, похуй. Понял? Это как из ТикТока. Типа, идем на поиски гномов. Вот. Еще не сказал. Мы вчера приехали, вообще охренели, то, что тут слишком много стрекоз. Оказывается, сейчас, бля, как сказать-то, стрекозинный сезон, что ли. Вот, их тут вообще много летает у берега, особенно там
На квадратный метр, наверное, 50 штук. Вот. Пока что идем. Короче, держим в курсе дела. Ой, не в курсе дела, а в курсе событий. Вот так вот. У нас бы отсюда кто-нибудь, типа, это, блядь, Вот здесь вот мы снял. Купаемся. Блядь. Надо было здесь Блядь. таймлапс посмотреть, как мы плаваем с этой хуйней. Понял? Блять, машина еще хуярит. Что-то я не понимаю, где нам тут сворачивать, конечно. Вот, нормальный такой вид открывается. В натуре берег ближайший в 100 километрах примерно. Вообще какое-то... Что-то происходит. Еще, походу, до дома дойдем. Вот такое приспособление изобрели. Нормально. Хотя надо было, блядь, это, наоборот сделать. Да похуй. Вообще было. Сука, вот заебал Гордон. Ну вот, тут, я думаю, можно потом. Вот. Иди сутопить. Бля, ебать тяжелая палка. Она сказала, через кладбище пройдем. Какое кладбище тут вообще? Ну не, она говорила, что мы через кладбище пройти должны были. Какое кладбище? Я ебана сказала, блядь, выйди, пройди через кладбище. Я не знаю. Короче, сейчас поднимемся, посмотрим, что там. Вот сейчас вот мы идем туда, правильно, типа, в той стороне. Надеюсь, что сюда. Всем пока. Короче, мы поднялись на гору. Это, по идее, самая высокая точка за ключей. Еще не самая высокая. Вон там самая высокая. Сейчас идем до какого-то кладбища. Так, все, мы нашли это кладбище, как нам говорила эта тетка. Вот. Сейчас в лес заворачиваем сейчас. И, надеюсь, найдем эти лавры. Клещей собираем. Живой уголок. Блять. Вот, короче, мы нашли эту дорогу, но, блядь, я говорю шепотом, потому что нахуй. Ебать, смотрите, как красиво, кстати. Короче, ебаный орел сидит на ветке. Бля, он что, улетит на... Вон. О, орел, он там вот. Бля, надеюсь, засниму. Бля, улетает, пидор. Все, он улетел. Так, вот, это самая дорога. Сейчас спущусь немножко. Все, заходим в эту лавру ебаную. Вьетнам какой-то. Тут еще болото рядом. Не знаю. Бля, тут сейчас еще комары будут ебаные. Малярийные. Сука, ебать. Флора, фауна. Неописуемая. Тут еще где-то должно быть дерево на тропинке, на котором мы фоткались 5 лет назад. Бля, надеюсь, тут медведи не живут никаких. О! Фу, бля, сука, комары ебаные, заебали нахуй уже. Блять. Пиздец. Бля, что вы понимали? Туда нам надо, по-любому. Ой, язык, офигеть. Пошли спросим. А? А вот мы сами ищем, туда идем тоже. Ну нет, ну по картам. Они На- не могут нам ничем помочь. Как бы, блядь, сразу сказать? Опять каких-то путников встретили. О, бля, сука. Бля, как же комары заебали, это пизда. Пизду я палку тут оставлю, нахуй. Буду отмахиваться от комаров ебаных. Пиздец, от комаров я ебал. Сука, этот ебан проебал телефон, блядь, нас вот кусают, сука, комары. Вот он, ебан. Сука, пошли назад, блядь, из этого леса ебан. Сука, блядь. У тебя еще чехол, блядь, зеленый. Сейчас бы проебали в натуре. Блять, вы посмотрите, это пиздец полный нахуй. Блядь. Блядь. Вот ебал. Сука, ебучий лес. Пиздец, вот походу, ну сюда надо было ебашить.
Помнишь же, да? разъебал. Вроде, да. Вот это я не помню, но, блядь. Вот да. Все, мы сейчас, блядь, Сука, напрямую выйдем. ура, блядь, мы все-таки выживем. Все, на подходе к этому самому, блядь, как там его, лавры, хуй знает. Короче, это родник. Мы здесь были 5 лет назад. Бля, еле нашли дорогу, заблудились, короче, уже один раз. Меня комары заебали, вообще пиздец. Вот это все в лесу, если что, вообще охуеть. Вот этого не было. Охуеть. Вот здесь вообще можно походу купаться. Бля, даже меня комары заебали. 2015 календарь. Прикинь, я еще, короче, на секунду остановился, на кружок заснял, у меня здесь, короче, ноги вот так вот облепили полностью. Да, у меня так же. Бля, ну тут даже купаться нельзя, в общем, тут раньше больше воды было. Так. Все, нахер, выходим отсюда. Вот такой вот, в общем, домик небольшой. Вот. Ну, кстати, лес. Тут лестница какая-то вверх ведет. Я хочу туда сходить, посмотреть, что там. Этой лестницы вроде бы не было. Сейчас быстренько поднимемся, потому что вообще ну, невозможно ходить. Комары облепляют ноги все. Жесть. Так, вот какая-то тропинка. Тут. Что, родник, что ли, это самый? Хрен знает. Вот так вот, короче. Идем дальше вверх. Я поднялся, тут как будто 50 этаж. Так. И куда эта тропинка ведет? Она ведет в никуда. Отлично. Так, что-то Ваня, походу, подниматься не хочет. Он вообще ушел уже. Понятно. Охренеть, этот храм, оказывается, жесть. Вот здесь вот я ни разу не был. Ваня почему-то не поднимается. Ого. Офигеть. Вот это поле. Я сейчас вообще не представляю, где я. Ну тут хотя бы нету комаров. Вот так вот. Там, походу, даже живет вообще кто-то, но я тогда так далеко не буду ходить. Я так чисто заглянул в все вот эти вот дома. И все. Ну, я надеюсь, Ваня-то хотя бы поднимется. Так, о, там овцы. Там, ладно, похер, схожу до туда. Если туда вообще можно. Так. Вот это здание у нас сейчас. Нет, оно заперто. Туда нельзя. Походу. Еще какая-то тропинка. Там, не знаю, некуда идти, наверное. Фу, тут вообще какая-то деревня просто. Ее, наверное, даже на Google картах нету. Потому что она вообще неизвестная. О, жесть. Не, поляна вообще неплохая. Мне нравится, красиво выглядит очень. Как там? Заумное слово. Живописные виды. Вот. Фу, как же хорошо без комаров, это просто жесть. Вот так вот. Сейчас зайду сюда, если можно. Там тракторы стоят какие-то. Тут тоже закрыто. Короче, я так и не понял, что это за поселение вообще. Это выглядит как будто ферма из ходячих мертвецов. Вот прям вообще. Я сейчас вставлю картинку. Прям идеально выглядит. Он там толкан, которого на камере даже вообще не видно. Вот. И да, и ферма. Охренеть. Охренеть. Какой-то домик в лесу. Вот в этом лесочке. Бля, это так красиво выглядит. Вроде просто обычная поляна в лесу. Жесть.
И тут кузнечиков. Я надеюсь, на камере видно это все. Офигеть, а чего их так много здесь? Или это не кузнечики? Кто это тогда? Непонятно, в общем. Так, это там, походу, не овцы, а хз. Лошади какие-то. Вот это хижина какая-то. Сейчас, короче, Ваня пытался позвонить. Он трубку не берет. Куда он делся, я не знаю. Вот. Блин, я хрен знаю, туда можно идти, вообще нет. А то на меня еще лошади накинутся нахер. Ладно, все, я пошел обратно, потому что Ваня куда-то пропал. Блин, ну локация красивая, реально. Мне понравилось очень. Тут я не понимаю, в чем это земля. Все, я хожу, тут все прыгают на земле. Попрыгуны какие-то. Я вообще весь в каких-то этих волдырях, от укусов, от ужаливаний. Что-то какая-то слишком жесткая экспедиция. Но мне понравилось то, что вот такую херню нашел. Вот. Правда, ни хера не понял. Ни хера не понял, но очень интересно. Бля, где выход-то? А, вон. Сейчас спросим, куда делся Ваня. Прикол, без меня домой ушел. Я дорогу не помню. А Google карту у него есть без интернета. Короче, Жорик куда-то ушел, меня оставил одного здесь. Поднялся вот по этой лестнице. Куда-то, я не знаю, она высокая, как будто она ведет в рай. Она в высоту метров 150, наверное. Ну, на камере не видно. Вот. В общем, я вот в таком вот непонятном странном месте остался. За войну. Я вот тут где-то на секунду остановился, я офигел. Короче, блядь, все нахуй. Наша миссия закончилась, мы вообще заебались уже жестко. Блядь, я весь в укусах, сука. Вот это нормально для влога? Stopped into a church. I passed along the way. Well, I got down on my knees. And I Оператор стоит на краю лодки. he knows I'm gonna stay. Все тело. Я дехуй. Ебан, сука. Сука, ебать, плавать неудобно в этой капюшоне ебаном. Скафандр. Еще понял? Какое-то эхо, как будто когда разговариваешь. Понял? Бля, все тело жжет. Все нормально? А как у тебя эта хуйня не упала? А? Как у тебя этот гриб не выпал? Бля, так я рыбкой прыгнул. Если бы я прыгнул хуй знает столбиком, она бы выпала. Это, блядь. Сука, прикол бы еще в штанах и в кроссовках нахуй, это пиздец. Блядь. Что за хуйня?
Бля, прикинь, как люди в ахуе, нахуй. Ёбаные. Блять, тут никто не смотрит, всем похуй. А? Тут никто не смотрит, даже всем похуй. Ну ладно. Сука, вот еба. Сейчас будем готовить еду. У нас напор воды вот такой вот в кране. Тут еще, короче, везде крысы бегают, а тут голыми ногами хожу. Ну, типа, если вот пошарить, то можно даже крышу заснять. Все, мы едем домой. Ура! Я слишком сильно сгорел.